Доброго времени суток, народ. С вами, как обычно, Джесс, и мы продолжаем проходить Red Dead Redemption 2. Тут предложили нам на охоту пойти. Я думаю, это то, что надо. Класс. Me too. It's been a rough couple of weeks. You need anything? I don't think so. I got all I need. Let's go then. Не, мне бы не помешал револьвер, например. Oh, you still ain't replaced Boadicea? О, появился. Nah, I miss her. She was quite a horse. This one's okay, but ain't no Boadicea. I've been meaning to offload this big Shire horse for a while now. Unruly bastard. Where'd you get him? Some big Я как раз хотел его. Loudmouth bastard tried to rob me. Was out riding, so I. Well, you know how it is. I see. Let's take him to Valentine. It's on the way, sort of. There's a decent dealer there. We'll unload him, you can buy yourself a new horse. Put your saddle on them, let's get going. Okay. Okay. But I do kind of like this horse. Снять седло. Two horses, and the stables always have the best ones. Well, I guess you're right. Окей, блин, какой красавец. А может быть, не надо его продавать? Да. Не устраивай драк в салонах. They got a good range of horse tack at the Valentine stables. Some beautiful saddles. I used to have a real nice one. Yeah, what happened to that? Got stolen outside that saloon in Deer Creek. Ah, I remember now. Just about. That turned into a long day. Now then. Yes. Remember? Mac went crazy, threatened to kill the whole town. And Davey was passed out so cold we left him there, came back in the next day, and he woke up, started right back drinking again. Нормальный досуг. Jenny, too. She had some spot, that girl. It must be pretty hard on Lenny. You could tell he was sweet on her. Well, Lenny and Jenny could never have worked. That's like Arthur and Martha, or Bill and Phil. Yeah, maybe you're right. Does feel a bit like our luck died with them too. Nonsense. We'll be all right. Just need some money to get back on our feet. I hope so. You find a way to offload those Cornwall bonds yet? Not yet. Да не кричите вы. Need to be done right. I have a couple of leads I'm looking into. Don't let that big bastard get the better of you there, Arthur. He's all right. Покажи ты, скотине, кто тут главный. Блин, огромный конь. Может, не надо его это? Okay. I'm going off to the general store. Get a few things to lure that bear out with. Meet you back here in a bit. Ладно, ладно. Ой, он забрызгался. Hey, how can I help you? I'm in the market for a new horse. Something strong and fast. Yeah, well, you're in the right place. I got some beauties in at the moment. Yeah. And yeah, what about this one here? Yeah, you looking to sell? I show you. You got papers? No. No papers. Well, of course, that's gonna affect what I can pay. But your luck's in. I got a fella who's been looking for a decent workhorse like this for a while. He'll pay a good price. Otherwise, I can always stable him here for you. Uh-huh. Yeah, take a look. Блин, я бы вообще его себе оставил. Он прикольный. Нет, продавать мы не будем пока. Давайте посмотрим конюшню. Морган. Рысак.
Голландская. Гражданская. Оу. В смысле, подождите. Так, 4-3 там, грубо говоря, да? Ну, то орденской 3... Так, как назад? Хочу назад. Мне нужно назад. Назад нужно мне. Ладно. Моя лошадь. Нет. Имя для лошади. Нет, ну платвой это будет не очень хорошо. Не будем его платвой называть. Ее, его. Ладно. От балды просто. Как получилось. Сбруя и услуги. Товары для лошади. Сбруя. Седла. У меня, в принципе, есть седло. Блин, можно все вообще кастомизировать. Вы посмотрите на это дерьмо. Матрас, в смысле, что такое? А, матрас. Как ни странно, матрас. Обслуживание. Тоже симпатичная, на самом деле, лошадка. Hey, partner, you got yourself a deal. And a fine new horse. I hope so. Well, I don't sell anything other than good animals. You have my word on that. Так, ладно. Here are your papers. And on me, a new grooming brush. And some Отлично. Appreciate it. Спасибо, мужик. Alright, you. Морковка. This fellow well. I know he's gonna look after you just fine. Looks like a nice animal. Не, очень красивая лошадь. Тоже. Я бы хотел. Ладно. Стой, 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 блядь. Светляк. So, what's this lake we're heading for? It's called O'Cray's Run, up in the mountains east of Cumberland Falls. I just hope I can remember how to get there. Back into the mountains? I sure didn't figure on that. But this time, we're doing the chasing. No. So how are things with you and John? Fine. Ain't it about time you let it go now? Что интересно? He ditched us for a goddamn year. I've spoken to him. Ага, я понял, что не так с ним. He did wrong. He just wants to put it behind him. I'm sure he does. Running off on that kid is one thing, but there's code. He knows that. He ain't Trelawney. Dutch and you pretty much raised him. I know. But it's done. Has been for a while now. Nobody else would have been welcomed back that easy after that long, and you know it. Maybe. Ну да. But please don't you put that to the test. Ну, блин. Так, что с волосами лошади случилось? Мощная тварюка, конечно. Такой, блин. Ух. В Апите резервейшн. Окей. I think we need to head right up here. Я понимаю, что я на самом деле надолго затыкаюсь, я просто как-то очень погружаюсь в нее и все, блин, с концами. Yes, I remember this place. Moonstone Pond. We're going the right way. Клевая игруля. Приятная. О! Медведь орет, кажется. Кажется, это медведь. That's the lake there. Good. We made it. Let's loop around the other side.
Ага, отлично, у нас есть предметы для лошади тоже. I should really be heading back over to Great Plains to see about Sean. It's bounty hunters who've got him? So Trelawney says. Javier and Charles have gone with him to scope it out. Mm-hmm. Pretty dangerous going anywhere near Blackwater. Right, but if he's alive, we gotta try. Of course. Look there. Rabbits. Maybe we should catch one to cook. Sure. Try and shoot one. You don't? Fun to use anything too powerful on a small animal like that. Just ruin the meat. Best thing's a bow or a 22 caliber varmint rifle. I have hunted rabbits before, you know. Yes. And obliterated them with a shotgun of our Так. След кролика взят. Ну, я просто вспоминаю, чему меня учили. Разносил с дробовика. Ой, жесть какая. О! Какой ты вкусный. Бегите, мелкие засранцы. У нас тут ужин подоспел. Так, освежевать. Охренеть. Суровый ты мужик, Артур. Ладно. Блять, я думаю, что это не сильно гигиенично. Good job. All right. It's getting late. Reckon we should camp here. Sure. Well, then you get it. Так, дальше что? Предметы. Ага, камп. Вижу, вижу, вижу. Лагерь. Лагерь. Set up. Ой, хорошо. Романтика прям посреди дороги, блин. They're delicious on an open fire like this. Fine by me. Такой вроде более-менее приятный мужик этот Хозе. Эффекты. Прям ножа нормально. Я, скорее всего, неправильно произношу его имя. No, I'm fine. I don't like eating this late. Okay. After all that. Давайте сейчас сделаем. Так, обжарим, обжарим как следует. Отложим. Пригодится. Табуреточки у нас раскладные. Все, все, все как надо. Чин-чинарем. Давай. Поспим до утра. Что-то как-то не очень рассвет, по-моему. Кофе? Sure. Круто. What's your plan? Well, we'll see if we can track him, but we might need to lay bait to draw him out. Bears like fish, obviously, but they also have a sweet tooth. A lot of fellas
bait, then shoot from the trees, but I prefer to hunt on the ground. More dangerous. But we'll have a much better chance of getting a good shot in. And if he bolts, we can start right off after him. Can you mix up this bait for me while I finish packing us up? Fish? Без проблем. Berries. I'll tie it up in that rag when you're done. I hope you know what you're talking about. My good... Сильная приманка для хищников. Приготовить. I was virtually weaned on bear meat. Okay. I think I got this done. Good. Pack up and we'll get going. Все, собираем лагерь. Культурника затаптываем костер. Let's go. Надо было эту срань Буцефал назвать. Какой же он огромный. Тут... Просто сейчас я подъеду, посмотрите. Моя лошадь и лошадь этого чувака. Really? I didn't know that. I imagine you still miss her. Every day. Did you two ever think about getting out of the light? We did briefly. You don't remember? Guess you were still young. Didn't last long. I drifted back into it. She understood. She knew what I was. I remember you not being around for a while, but well, things were looser back then. Truth is, there's never really any getting out. And staying in, it's hard. You know that. But Bessie and I made it work. Why? You thinking about getting out? Me? No, of course not. Listen. If Dutch's grand plans work, and we can make enough money to go someplace new, really new, maybe we can all have a new start. Да я что-то сомневаюсь. Let's try and chase ourselves a bear, shall we? Очень сомневаюсь. Let's look by the water here, see if he's been fishing again recently. Easy. Мне кажется, с таким родом занятий... Ну, короче, соскочить не получится. Ага. Что-то есть. Блин. Да ты же ведьмак! Камон! На самом деле я не вижу ничего плохого в заимствовании каких-то элементов. Тем более, когда это хорошие элементы. Так... Ну и плюс это не тупо слизано, да, есть какие-то свои примочки. Wait a minute. Something on the ground here. Half-eaten fish here. Must have been left by our friend, I reckon. Полунедоеденная рыба. Come on, see if there's anything else. Ой. Медвежье дерьмо. Свежее медвежье дерьмо. Так. Я туда бегу? Нет, конечно. Даже рядом нет. Looks like the trail ends here. We lost her? For now. A little optimism, Arthur. Well, what do you think? I think we split up and each look. Either that or we could place bait here. That could work. Which you think? Ой, давай не будем делиться в жопу, это медведь все-таки. Let's bait here. Fine by me. Let's leave the bag over there. By those boulders up ahead, looks like a good spot for it.
Побежали. Блин, я лошадь позвал. Приманка. Big scar down his face. Hey, did that bait look okay to you? I think so. You're the expert. Ready with your gun there? I'm good. You okay? You seem nervous. So do you. I'm fine. Let's just take a look at that bait. Sure. Come on. Так. You just said it, Jose. Аккуратненько. I know, but we need to do this right. Yep. Got your knife? Отлично, привет. Нет, блять, он мне голову откусил. Жесть. Окей, контрольная точка, отменить задание, перезапустить задание. Контрольная точка, конечно. Let's just take a look at that bait. Sure. Come on. We only just said it, Jose. I know, but we need to do this right. Не. Ладно. Сейчас мы что-нибудь с этим медведем придумаем. Give me a hand here. Got your knife? Shit. Easy. No, it's too close. Ну, стреляй, блядь! Какая он мне всего изорвал. Нет! Не в порядке. Что ты тут сидишь? You're fine, old man. Of course I'm fine. It's nothing. Nothing at all. Thank you. I think. That was fun. You know what, Arthur Morgan, I'm a little old and beaten up to be after the biggest game. You can have this. What is it? It's a map. A man in a bar gave it to me. Well, I stole it from him, but that's another story. He said it told him where to find some real big animals. Thank you. Look. It's a pleasure. Багается. You saved my life, Arthur. I think I'm going back to camp to lick my wounds. You coming or you gonna track that monster? Well... Я пошел его искать. I'm gonna stick around here for a while. I'll see you back at camp. Yeah. Сырманные палки. Легендарный гризли. Угу. Еще медвежье дерьмо.
и следы. Мне зачем-то рассказывают про лошадей. Такое ощущение, что у меня лошадь убили там, грубо говоря. Но это, естественно, не так. Вон он. Блять. Присесть, присесть. Ох, я об этом пожалею. Блять. Блять. Да ёб ты, сукин ты сын. Так. А, начинается опять. Он меня сейчас убьет. Ай. Нормально. Иди, что нахер. О, жесть какая. Ну ты тварь была. Ладно, продайте охотнику, чтобы он изготовил костюм. Хорошо. Да-да-да, вот крупных животных так освежевывают. Делают по брюху и по лапе разрез. Ну, по лапам, точнее говоря. Ебать, шкура огромная. А, это поезд где-то идет. О, жесть. Лошадка. У меня нету в сумке ненужных вещей. Держи шкуру, лошадка. И подожди меня. А, вон он прям тут. Нормально. Жесть какая. Почему я жив вообще? Ладно. Ободранный медведь. Поехали, светляк. Давайте посмотрим карту. Я бы хотел понять, куда мне, собственно, надо сбыть эту фигню. Это что? Охотник. Поехали. Все, тоник перестает действовать, но мне ок. Мне всего лишь чуть голову не оторвал медведь. Утки. Гуси, точнее, судя по этому. Тихо. А нахер с тобой выслеживай свою дичь, я поехал дальше. Так, у меня какая-то беда со здоровьем происходит, надо это исправить, походу. Эм...
Коготь легендарного... Блядь, господи, медведя. Это схаваем. Я понял, можно разжиреть. Здрасте. Так, мне куда-то сюда. Сейчас впарим эту шкуру, поедем обратно в город, я думаю. Ну или в лагерь, не знаю, куда-то. Прости, светляк. Какой кошмар, я же, блин... так. All made to measure. Комплекты одежды. Охотник на медведя. Круто. Забавно. Так. Это не прикольно. Это тем более. Ае, свэк. Ладно, с сутенером мы выглядеть не очень хотим, я думаю. Следопыт, бизон. Ух ты, бизон прикольный. Неплохо. Сколько стоит? Да лично, горец. Улучшенное снаряжение. Седло, предметы. Короче, понятно. Так, хорошо, поехали. Куда? Куда-то сюда. А давайте мы не будем начинать новую миссию. Она может затянуться. Давайте мы попробуем охоту за головами. Мне просто любопытно. Руанок. Интересненько. Колония Руанок, ну, история, точнее, колонии Руанок такая достаточно знаменитая тема, когда переселенцы просто сгинули всем городом куда-то, пока глава плавал за помощью, ну, как за помощью там, со всяким разным, провиант, прочая хрень. Знаете, напрямик. Я кролика стоптал, блядь. Кролик, прости. Кролики — это не только ценный мех, но и ценный мех. Плохая шкура.
в лагере сдадим. Мясо есть мясо, правильно? И меньше всего хочется, чтобы я затоптал этого кролика и оставил его лежать просто мертвым посредине ничего. Это не прикольно. Тридцать пять минут. Так, это просто наблюдение. Лисы. Лисы прикольные. Что делаешь, мужик? Да без проблем. Friendly competition. Марио! Это я понял. Ну давай, поиграем. Почему у меня такое ощущение, что этого мужика созвучивает тот же, кто Макри озвучил? Перфекто. Блять. Изи. Better shot, I suppose. That didn't make me happy at all. How about we raise the stakes, huh? Да погнали. Alright, let's do it. Aha, that's a good call, amigo. Okay. Куда? Стреляем-то. Shoot four birds out of the sky first, wins. Simple enough. Stand near me, and as soon as they come out, it's anyone's shot. Be patient. Ah, there they go. Shoot! Блять, оружие. Блин, да ладно, я сбил. Так, стоп. Да, блин, я сбил, сука. Так же хорошо было. Давай еще разок. Да на. Here. Lucky for you, I'm having a bad day. Maybe we'll do this again, huh? Да прямо сейчас, погнали. Эй! That was some fine shooting. Gracias, cowboy. Ладно. Было желание ему пальнуть в спину. Блин, ну как можно было сбить, алло? Изи вин, вообще же. Ух, ни хрена себе. Стадо целое. Бизоны. У нас под Тверью, ну у нас под Тверью, в смысле, у нас недалеко относительно, есть это, ну как ферма, не ферма, ферма, наверное, где зубров выращивают, ну точнее там типа заповедник и там же еще этих выращивают, как их, страусов.
Ну, во всяком случае, это было... лет 15 назад. Я очень сомневаюсь, что они закрылись. Нас туда с классом возили. Кролик будет портиться. Кактус. Прости, лошадка. Да что ж так далеко ехать-то, господи. Где? Так, ладно, лошадь устала, надо перестать ее гнать. Его. Его? Его. Блять! Светляк, ты имеешь полное право меня легнуть. Мне даже не обижусь. Ну, почистим тебя. О, нравится. Погладим. И покормим. Я погнали дальше. Я постараюсь нас не убить. Блять. Бля! Ты сука! А, блин, Светляк, ты как? Ты жив там вообще? Боже, прости. На, покушай. На морковку. А нет, не морковку, ладно. Блять, твою мать. Жесть. Да, дружище. Sorry, boy. Да, именно так, извини, блять. Ой, блядь. Твою мать. Я что-то о чем-то задумался, отвлекся и все, короче. Ты там дерево. Ужасно. Так, мы приехали в Валентайн обратно каким-то макаром. А, ну потому что мы сюда ехали, да. Справедливо. Так, что круто привязать лошадь-то можно? Сюда? Он, типа я припарковался, хрен с ним. Не украдут же у меня лошадь. Правильно? Так, выносливость потихоньку прокачиваем. Шериф. День добрый. И иногда. Well, I'm guessing you ain't here to pass the day, turn yourself in, or discuss the finer points of county law. Then I don't need to know much more than that, till I got a reason to. All right. You smell that? This here's a livestock town, mister. Attracts delinquents and reprobates like flies. Так, куда моя лошадь пошла, э? Now, I'm not a feller to pass a quick judgment. But I've been around long enough to know you don't hire a saint to catch a sinner. You bring me what I need, and I'll pay you well, and I won't ask no questions. Okay. So, what is it you need? Why don't you have a look at that poster on the wall over there? He's a low-down huckster. He's been poisoning folks with his miracle cure from here to Ansburg. Killed more than Landon Ricketts without even pulling a trigger. Gets some kind of... sick satisfaction out of it. Feller over at the saloon says he thought he saw him by the gorge straight north of here. Mm-hmm. Think you can bring him in? Да без проблем. Money's good. I need him alive, though. I want to make sure the women he witted get compensated before he swings. Okay. I'll see what I can do. Well, good luck to you. And we need him alive. That's an important point.
Alive. I got it. I don't want to see any more trouble from you. You hear? Да пошел ты. Hunt continues for Cornwall train robbers. Я смотрю, слава о нас разнеслась по всей провинции, блин. Так, попробуем не влетать на полном ходу во всякие разные объекты больше. Это, сука, специально такой херни не сделаешь. Такой, я сейчас это, постараюсь нас не убить и в дерево тут же, блядь. Думаю, коняга поняла в этот момент, с кем связался. Понял. Мне тяжело говорить, лошадь понял. Прости, дружок. Hard time просто, блин. У бедного животного. Иди пожуй травки пока. Так, что тут видно? Слышь, мужик. А, мужик? You, mister, excuse me. Hello. You must be pretty fast with that gun. Hey, friend, can you stop a second? What's your reason, huh? Another time, I guess. That's dead. No reason to find out. Bye. Ладно, это какой-то левый чувак, судя по... Стоп. Противник. Где? Ага, вижу. Так, все, дружок, побудь здесь, я пошел. Блин, да что ты на меня так косишься? Не буду я тебя в деревья вгонять больше, наверное. Да буду, конечно, господи. Я тут еще раз это... бля, я не вывожу, походу. Надо... О, все, хорошо. Тут какое-нибудь мелкое место есть? Типа, брод нужен. Нет, все нормально, плывем. Все. Капец, так тихо. Поговорите с разыскиваемым. А я хочу... Знаете что? Мне кажется, я не хочу с ним разговаривать. Да, блядь. Are you Benedict Albright? Oh, sir? Kinda look like him. And I was told he'd be up here. No, not me, sir. It's because I want to buy some medicine. And I heard good things. Mm-hmm. I'll pay in gold if you could help me find him. It's just my mother's real sick. Oh, well, if that's the case, for a sick woman... I'd be happy to help. I'm a healer, you know? A medical man. Finest medicine in the state. Отлично, у тебя есть немножко яда. Game's over, mister. Put your hands up. I'm taking you in. Taking me in? What for? Apparently that stuff you're pushing is killing folk. And there's a price on your head. I don't know, it ain't my business. Come on, partner, that's crap. I'm a healer. I got an aura. I speak to spirits. I'm a scientist. Конечно. Folks get real angry for no good reason. This
Мужик, обрыв. Перестанет ходить. They only want you for questioning. I have to insist that this is a mistake. Don't be a fool. Hold on. I'm slipping. Shit. Нет уж, чувак. Нет, нет, нет. Блять. Oh, you saved me. Come on, buddy, let's make this easy. What, you're taking me in? It's just for question. Oh, you saved my life! Ain't we had enough drama? I'd be better off jumping. They expressly told me not to kill you. Oh, this is about you. Don't jump! Or what? You can't shoot me, huh? Please. I'll take my chance. Come here! Bye, friend! Сука. Really do not like you. Ладно. Игорь, зря это сделал, помогите. Блять. Ты там же. Твою мать! О боже, это какой-то кошмар. Ребята, да. Ну это катастрофа. А, мне нужно, блять. Поплыли, поплыли. А тут даже плыть не надо. Хорошо. Эй, не вздумай там утонуть, кусок говна. Бля! Тихо, тихо, тихо. Мать. Бам! Туда его, блин. $4. Нет, лошадь не слышит. Это не волшебная плотва, к сожалению, появляющаяся из ниоткуда. Ладно, поехали. Я просто думал, может еще его коня сбыть, но, видимо, нет. Бля, мне еще и переплывать нельзя. Освободить, конечно, освободить. Почему бы нет? Я за ним столько гнался. Почему бы мне его не освободить? Ох, блядь. Знаете, мне вот интересно. Давайте все-таки на его лошади поедем. Или нет? Не знаю. Не, не поедем.
Завали! Нет, переплывать нельзя, поэтому... Ладно, хрен с ним, поехали. Куда бы нам там не надо было. Можно его просто так ударить? Нет, нельзя. Ладно, поговори немножко. Ой, да иди ты. Мужик, ты людей убиваешь. Это, знаешь ли, большая проблема. Как бы мне моего коня вернуть? Теперь. Get off of my trail. I got traveling to do. I want no part of that. Приехали. Пойдем, Бен. Ноги у него не завязаны от слова вообще. So soon, Mrs. Calthorpe was just leaving. Sure. Where you want them? Cell in the back. Okay. В которую из? Just put them in. Oh, there's been some terrible mistake. I never did it. Any of it. I thought I told you to shut up, partner. But I told you. But nothing. Shut up. And, good luck. It's been real fun. You ain't much of a man. You ask folks for forgiveness, you remember this, partner. I've already forgotten. Now, sir, how much was you offering? $50. Here. Мои благодарности. 50 баксов лишними не будут точно. Please, remember what I told you. Сейчас я попробую ствол купить. Sheriff Malloy's been telling me what pleasant company you've been in the cell. Best seat at my shop, all right? What can I do for you? Так, у меня 170 баксов, 179 баксов, что, в общем-то, вполне себе приличная сумма. Предмет заблокирован. Ну ладно. Так, а что у нас по карабинам? Я бы на самом деле хотел еще Вармент винтовка. Спрингфилд. То что-нибудь из этого я бы очень хотел, но у меня пока что, видимо, слишком роскошная для меня фигня. Ладно. Бывай, мужик. Что такое? Что хотел? Ой, блядь, иди в шоу. Так, ты. Поехали. Я тебя впарю. Ему она все равно не понадобится, правильно? Сейчас я подойду, подожди. Собак, ты че? Да понял я, понял. Мистер, мистер. Так, венгерская. До свидания. 6 баксов.
I've been burned before. Светляк, вернуть есть. Все хорошо. Отлично, я очень доволен. Управление лошадьми, конюшня. Оседлать. Назад, назад. Все, я на светляке выехал. Отлично. Блять. Слышь? Ну ты же гонишь. Клевый корсет. Но ты гонишь. И мне сейчас придется получить по морде. А потом ему. И тебе. Так и знай. Ну ладно. You know, there's a pig pen not too far. Just dump the body in there and they'll eat him up in no time. Охуеть можно, блядь. Ну, в смысле. Ну, вы поняли. Нет, в принципе, это абсолютно правильная характеристика была. Охуеть можно. Держите. Все, ладно, свинки заинтересовались, а я чувствую себя... Меня здесь не было. У меня плечо в крови, смотрите. Хорошо. Мне нравится. Я начинаю понимать, откуда такие эти оценки у игры. $15. Так, неплохая шляпа. Ну, как скажешь. Драй себе. Чё, кто-то стендап читает или чё? Да я и не хочу. Вообще, давайте, наверное, на этом мы на сегодня закончим. Чё-то я немножко увлекся. Она засасывает капец просто. Вам большое спасибо за внимание. Подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте. Я всему всегда очень рад. Друзьям о канале рассказывайте, тут у нас всякое происходит, как правило, веселенькое. В общем-то, еще раз спасибо за внимание, всего хорошо, пока.